Здравствуйте, дорогие друзья. Только что написанное стихотворение «Страна, которой нет». Мы выросли в стране, которой нет уже. Навек пропали мячики, скакалки и вечера на третьем этаже, и всеми так любимые шпаргалки. Мы разлетелись все из той страны на тонких крыльях, словно канарейки. Давно призывы горно не слышны, исчезли пионерские линейки. А время все уносится вперед, шальной неумолимой рекою. Его назад никто не повернет. Вновь молодыми нам не быть с тобою. Спасибо.